Всем привет, с вами Снор Круз, специальный приглашенный гость из Серебряной Лиги, Леонид. Привет, Сегодня мы Коль. играем на карте Арена Повелителя Войны и посмотрим, что будет. Бой ждали 20 минут, сейчас будем играть 2 минуты. Леонид, у вас будут какие-либо комментарии к этому бою? Да, я буду давать паверку в танк, он меня будет откидывать, я буду дохнуть, как обычно. А я буду, короче, сидеть в чашке с говном и стрелять по турели. Та-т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 а. Вот так вот. Вот, видишь, я в чашке сижу. Блок. Юху. А теперь до чашки допрыгну. Не успел. Все, шифтуем. Бочки бери, бочки не забудь. Тут нет бочек. Да есть там бочки, отвечаю. Нет бочек. Да я только что пинал. Эти бочки. Они не взрываются. И чё? Они красивые. Чё тебе жалко, что ли? Бочек, что ли, мало? Ставь тут. Вот, молодец. Чё, миллионы лет не играл. А это прикольно. Садись. Файер! Экс-мобиль! Атак! Атак! Вот это прикольно. О, класс. А ну-ка, дербап. Файер! Не прекращать огня! Огня! Нет, это круто. Только я не вижу, куда стрелять. Надо будет стрелять. Черт, у меня проблемы. Тут, кажется, пинг у меня. А какая разница? Просто шмалять против. Куда-нибудь да попаду. Когда за левел давали к ней, я его не подпущу к тебе. Вот что значит батька. Там психованный дом построил. Вон туда, вон через это стреляют. Там Я вертухи нет. Так что там как-нибудь ломать. там телефон. Я на точке всех убиваю. Ладно, я буду просто смотреть. Обязательно с тобой посмотрю. Так, если зомби открою огнем, я тебе понесу. Вот, я тебя сейчас закрываю. Вот, так, постройка прошло. У тебя Тесла есть? Тесла? Да. А гравити есть? Чего? Откуда гравик? Ты че, все 13 уровень, что тут не ходит? А, не иди на точку Теслу воткни. Как жопа с ручкой. Только знаешь, у меня есть ощущение, что я отойду, и гном займет мою турель. Чего он сидит, ЦП тебе дает? Я лучше, знаешь, поставлю тут одну. Ну, знаешь, чисто, так, знаешь, на всякий пожар. Так, называется Амалы. Я буду сейчас просто шмалять, стрелять. Я, правда, не уверен, что я с того попадаю, или на Да у тебя очки внизу. Да, я не Уроны идут. Да все нормально. Да я знаю, Я больше ничего и не просто дамажу огнем. А не видишь, что тут пиздец творится? Нет, идет, там псих нападает. А что ты Теслу напасть на точку? Потому что не смогу Теслу нужно что-то. Нет, ты умрешь от моей руки, женщина. Иди сюда, тупой, о, я тебя превращу. Молодец. Все, я с другим гномом отпердолили орка. А по поводу Теслы можно попробовать. Шел жопу. Кстати, а как выбирать в чат? На В. В. О, заебись. Ёпта! Ты не Всем говори. привет, с вами Снор Круз, и я пишу. Ты не говори. Так что играйте посильнее, работайте, работайте. На В в смысле это, русская. В Я это. знаю, я орал. А. Стоп. Я что-то не понимаю. Может,
У тебя чат голосовой выключен. То есть я тебя не слышу. Работать! Отлично, пока что по мне долго. Мобиль атак. Вон, сити надо посмотреть. Сейчас, как только зачищу точку, пойду, наверное, туда. Все, пойду сбегаю туда. Ой, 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 ой. Установи здесь это дерьмо. Найн. Меня отшибли. Ничего, там будут другие гномы, они меня поймут. Но я успел. О, моя Тесла стоит. Молодец, Тесла. Не прекращай огня. Отлично, слушай, прям отличный бой, ничего не скажешь. Мы их дамажим, они к нам идут, мы их дамажим. Только тут один Микки Маус психует, на нас нападает. Ну а кому ее ничего не держать? Все в какой-то задник сходит. Я и говорю, не зря тебя ниже серебряный. Не за красивые глаза. Красивый раскрас. Проблем. Нет. Они пытаются убить нас. Убиваем. Они просто берут и ставят щит, гады. Сейчас сниму. Молодец, все, дома. И сами сдохли, я даже не буду там ничего сделать. Нет, мое дело маленькое, просто брать и их мать. Но как видишь, нет. Так, сейчас, нет орков, нет проблем. Дамажи. Отлично, он там же память. Сюда, орк. Там орк бежит. Убил до того, как он подошел. Так, не так. Нам надо втащить. Все, я устал фармиться. Молот! Обожаю молот ломать. Достроим. О! Ломаем их полностью. Главное втащить. Главное нафармиться. О, там 500, дамы и господа, это чистая победа. Салют. Так, на В. Молодцы, это был эпичный бой, я вас сохраню. У тебя войс отключен в игре. Чего отлично. Войс, ну голос. Да? Ага. Да я тебя не слышал, по крайней Вот, мере. у меня лучший по опыту. Лучший по опыту за уровнем, это я. А ты лучший игрок, лучший по опыту за убийство. Опыт не пропьешь. Даже на говна персек. Ладно, согласен. Молодец, хороший мальчик. И вот